Уже, уже уже есть. Все, Ну, что-то как потерпевшие, пока не посчитаем, что... Ну, да нет. Если режим какой, я не думаю, что там они... Не... Пистолет я тебе отдаю. Держи. Вот так, правильно? А как ты назад монетку. Служу народу Украины. Украины. Да ладно, возьми его, он светлый, чтобы на свет... Арсен Борисович пригласил и вручил мне наградной ГЛОК, ну, фактически та же марка пистолета, из которой нас чуть не убили. Честно говоря, для меня это была большая неожиданность. А мне это очень приятно, очень важно. Огромное спасибо. Неожиданно. Да, мне тоже вручили подарок, наградные часы. Мы будем всегда благодарны Арсену Борисовичу за... ПМ, на, на, за которым наградили Амина, потому что благодаря ему мы сегодня остались живы, перед вами находимся. Как вы себя сейчас чувствуете? Гораздо лучше. Иду быстро на поправление. Человек, представившийся журналистом, который был профессиональным, можно сказать, актером, попросил интервью, вошел в доверие и открыл стрельбу, якобы вручая вручая подарок. Вот. Ну, слава богу, у них не вышло, как у них планировалось все. И для нас закончилось благополучно вызывал как бы, нас на критику Украины, то есть задавал такие провокационные вопросы. все это записывал на мобильный телефон. Я думаю, что оно ну, все есть в материалах, дела, все эти записи вот. Делал для того, чтобы если покушение удастся, успешно, чтобы потом каким-то образом эти записи э, вкинуть в информационное поле и э, попытаться свалить на власти Украины, что они якобы нас убили за критику. Как э, навыки даже хорошие при отсутствии самого оружия ничего не дадут так и оружие при отсутствии навыков это тоже всем бойцам хотелось бы сказать чтобы тренировались холостили ухаживали за оружием всегда были готовы вот ну на самом деле я серьезно достаточно относилась к своему обучению с самого начала войны овладела хорошо ПМом и автоматом Калашникова но ну, затем уже другими видами оружия то есть это вплоть до того чтобы с закрытыми глазами просто на ощупь в любой момент можно было перезарядить и снять предохранитель и так далее.